Вітаю на каналі ТВ5. тема дня. Сьогодні говоримо про карате, і у нас в студії президент Запорізької обласної федерації карате Анатолій Михайленко. Пане Анатолію, вітаємо вас. Отже, минулого року карате увійшло до числа олімпійських видів спорту. Чи дало це поштовх для розвитку цього виду спорту у Запоріжжі? Да, на самом деле на сьогоднішній день ми наблюдаємо положительною тенденцію, mm -hmm. оскільки ще в прошлом году. у нас были попытки зайти в национальную сборную, mm -hmm. была позиция областного управления положительная, они поддерживали. Этот год после того, как нас ввели в олимпийский mm -hmm. вид программы, дал нам возможность показать себя с лучшей стороны и поддерживает сейчас на самом деле очень сильно национальная федерация украинская федерация крота областное управление и общими силами и клуб в котором работает сейчас ну, большая часть сборной запорожской области показал очень достойный результат в этом году у нас первая звездочка получается первая сборница Спортсменка, которая едет в Данию на чемпионат Европы. Это Элина, как я понимаю. Да, да, все верно, все верно. То есть на самом деле казалось бы мелочь, но нет, потому что попасть в национальную сборную достаточно много сил и как бы терпения и всего остального требуется. То есть это. Ну... Взгляните, существуют разные виды карате, насколько я знаю, так. Да. И, другое, сколько их и в чем у на самом деле есть очень много стилей, а тот вид карате, о котором мы сегодня говорим, не вид, а версия. Uh -huh. Это олимпийская версия карате, World Karate Federation, которая сегодня представляет олимпийское движение и впервые в 2020 году на Олимпиаде именно по этой версии будут принимать участие спортсмены, которые сейчас отбираются в национальную сборную страны, работают на рейтинг и получают лицензии там на данный вид. А чему самая вся версия и чем она отразится от других? Да, поскольку она имеет в себе возможность совместить четыре стиля каратэ. Mm -hmm. То есть она объединяет у нас Годзирю, Шиторю, Вадырю и Шотакан. Есть отдельные федерации, которые работают в разных там, точках мира. Да, mm -hmm. и продвигают это движение каждый свой стиль. Есть мастера по каждому направлению и в Японии и так далее. Вот есть отдельные чемпионаты мира и Европы, которые проходят по стилевым направлениям. Но единый стиль, точнее единая версия, которая смогла объединить все стили mm -hmm. и выдать качество, которое мы сейчас видим именно спортивное и дать олимпийское движение виду спорта карате. Это ВКФ. А, чи є якась статистика, скільки секцій з карате функціонує в Запоріжжі чи в області? Так, да, статистика у нас следующая: на даний момент Запорізька обласна федерація в себе включає шесть діючих клубів, угу. офіційних членів представників Української федерації карате а в Мелітополі? У нас три клуба функционируют в Бердянске, два, и один клуб в Запорожье. Uh -huh. Вот так. Uh -huh. вот. Но, да, в Запорожье за Да, в Запорожье один клуб, он единственный, но самый большой. Порядка uh -huh. 400 с лишним спортсменов uh -huh. работает в этом клубе, да. Вот. В принципе, вот так. А в каком регионе Украины цей вид спорта культивуют Чи є на кого уровня? Да, есть просто история карате и история развития карате uh -huh. в Украине. Вот и на сегодняшний день очень положительную и мощную динамику показывают такие области, как Одесская, Львовская, Киевская, Черновецкая. В принципе, это есть сейчас лидеры. На каком уровне Запорижье? Запорижье на, на данный момент находится на уровне становления, потому что, uh -huh. э, на самом деле, если в нашей области один спортсмен, который сейчас зашел в национальную сборную, молодежную, мы не говорим о взрослой сборной, потому что там это уже отдельная э, команда, которая работает на, на олимпийские лицензии, uh -huh. то есть там уже как бы туда попасть очень тяжело. Мы говорим про молодежную сборную. То в этом плане, например, та же Одесса показывает там 10 и более спортсменов в сборной. Также Львов, там у них порядка 4-5 спортсменов. Вот. Запорожье пока выходит с одним спортсменом. То есть мы видим, что есть к чему стремиться. Но на самом деле для того, чтобы добиться даже такого результата, пришлось потратить порядка 4 лет. Uh -huh. Чтобы выйти на стабильную работу, на стабильную работу клубов федерации, на стабильную работу и систему работы э, всей структуры, и в итоге теперь Стабільно, я надеюсь, далі стабільно, один дні другим ми будемо старатися у спортсменів на високий уровень і добиватися все більшого, більшого успіху. Наскільки цей вид складний взагалі? І з якого віку, якщо батьки бо вважають, що їх дитина повинна займатися карате, можна віддавати дитину від спорта, достатньо сучасний, інтересний. дает возможность заниматься детям с 4 лет. Uh -huh. По крайней мере, клубы, которые сейчас вот работают в нашей федерации, принимают таких деток и занимаются с 4 лет там общая специальная физическая подготовка, направление там акробатика, гимнастика, скажем так, uh -huh. в том формате, в котором они могут выполнять упражнения, игровой метод и стандартная простая база для тренировок, но в дальнейшем там к шести, к семи годам мы уже можем подводить спортсменов за два года, да, там с 4 до шести лет и выводить их уже на турниры. Uh -huh. Вот так. Вот такое питание, оно интересует многих что до колеру поясов, да, мы привыкли, да, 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 я, да. я маю черный пояс, да, рей, да. Там иншая, чи дійсно існує така градація? Да, вона є, і на самом деле є і на рівні стільових федерацій, і на рівні Української федерації карате, яка є представителем ä, ВКФ, тобто Олімпійського карате. Просто надо розуміти, что. Пояса – это отдельная система, которая дает возможность спортсмену развиваться и там сам развиваться, да, и добиваться. Это как внутренняя система. Да, так. да, ли, личных каких-то успехов, достижений. Это технический уровень спортсмена. Mm -hmm. Это важно очень для инструкторов, для тренеров, потому что в дальнейшем, если там спортсмен добивается успеха или не добивается, все равно имеет значение его образование, там, я не знаю. Звание мастер спорта, mm -hmm. мастер спорта международного класса, пояс, ранг его и mm -hmm. так далее. Вот. На уровне спорта у нас всего лишь два цвета, это синий и красный, mm -hmm. а АКО и АО. То есть, когда спортсмен выходит на датами, вызывают под цветом mm -hmm. красным или синим. И ты обязан надеть один или другой пояс. Ранговых поясов нет. Угу. А, Чья перспектива, что украинские каратисты будут представлять нашу Украину у Токио? Да, конечно. Сейчас идет очень мощная борьба на международной арене. Мы каждый месяц наблюдаем и болеем за наших а, взрослых спортсменов, которые сейчас борются за лицензии. У нас есть ряд топовых спортсменов, я их перечислю, потому что это наши лидеры, лидеры нашей сборной и люди, на которых равняются спортсмены, взрослые. Это Станислав Гаруна, спортсмен который представляет Львовскую область. Mm -hmm. вот, он сейчас находится на втором месте в рейтинге ВКФ. Mm -hmm. То есть один из лидеров этой категории, минус 75 мужчины. Также у нас есть Валера Чеботарь. Город у нас Черновцы идет, Черновецкая mm -hmm. область. Последний чемпионат мира в Мадриде, он стал вторым. И то не потому, что бой был сложный, а потому, что он получил травму в командном mm -hmm. виде программы. И врачи его не допустили на финал. И автоматически он стал вторым вот и на данный момент он тоже лучше ходит там по -моему, в тройку лучших спортсменов мира вот анжелика терлюга номер один в рейтинге тоже по девочкам с одессы спортсменка екатерина кривая львов анита серегина одесса и так далее то есть есть спортсмены которые сейчас претендуют на то чтобы бороться за звание как бы лучших и выбрать лицензию на олимпийские игры То сподівання на нагороду у Токіо в нас є. О, да, і саме саме у нас цілі, і саме високі і, скажімо так, дірські, да, есть... що ж, побажаємо вам успіху. Будемо сподіватися, що вже скоро і запорізькі спортсмени теж будуть представляти нашу країну на Олімпійських іграх. Так, Дякуємо вам. Тож про карате говорили сьогодні із президентом Запорізької обласної федерації Карате Анатолієм Михайленко.